Это вопрос, который очень часто задают мусульмане, особенно в месяц Рамадан. Как мне понять, что Всевышний Аллах простил мои грехи? В первую очередь я скажу, что если человек задает такой вопрос, то это уже признак наличия веры в его сердце. Посланник, мир ему и благословение, сказал: «Когда ваши благие дела радуют вас, а ваши плохие дела, ваши грехи печалят вас и причиняют душевную боль, то это признак того, что вы истинный верующий». Поэтому тот факт, что человек переживает об этом, пытается понять, простил ли его Аллах, уже сам по себе хороший признак. Теперь, если подойти к этому вопросу с научной точки зрения, то в Коране и Сунне мы сталкиваемся с двумя терминами. Это истигфар, просьба о прощении, и тауба, покаяние. Многие люди думают, что оба эти понятия являются синонимами. Но на самом деле, если мы разберем эти два слова, мы поймем, что между ними существует разница. В суре Худ пророк Худ, мир ему, обращается к своему народу: «Просите прощения у вашего Господа и кайтесь перед Ним». Когда мы соединяем в себе эти два качества, это признак того, что Аллах простил нас. Истигфар – это мольба к Аллаху, чтобы Он простил уже совершенные нами грехи. А тауба – это возвращение к покорности Аллаху и обещание никогда больше не возвращаться к грехам. Итак, каким все-таки должен быть наш истигфар? Какой должна быть наша тауба? Это всего лишь словесное признание, словесное выражение извинения? Нет, оно имеет более глубокий смысл. В суре Ат-Тауба Аллах описывает положение 3 сподвижников, чье покаяние было отсрочено, поскольку они не приняли участие в битве при Табуке. Всевышний Аллах говорит: «И тех 3, которым было отсрочено, до тех пор, пока земля не стала тесной для них, несмотря на ее просторы». Исходя из этого аята, Абу Бакр аль-Варрак говорит: основой покаяния является то, чтобы земля стала тесной для кающегося, несмотря на ее просторы. Что это значит? Когда человек кается перед Аллахом, он должен чувствовать, как будто все вокруг стало для него тесным, как будто все сжалось вокруг. Другими словами, вы должны понять, что когда мы каемся перед Аллахом, мы должны чувствовать сильную вину за то, что совершили. Покаяние – это не просто сказать: «О Аллах, я каюсь перед Тобой», а затем продолжать совершать грехи. Это определенно не соответствует искреннему покаянию. Это первое. Аллах продолжает: «Их души сжались, и они поняли, что им негде укрыться от Аллаха, кроме как у Него. Затем Он простил их, чтобы они могли раскаяться». В этом и заключается вся прелесть прощения от Аллаха. Когда мы просим прощения у какого-нибудь человека, то первое, нет гарантии, что он простит нас. И второе, даже если он нас простит, он все равно может затаить на нас злобу, постоянно напоминать о нашем поступке, язвить. В лучшем случае, после того, как он простит нас, отношения между нами сохранятся, хотя очевидно, что они никогда не будут прежними. Однако, прощение от Всевышнего Аллаха совершенно не похоже на это. В хадисе Кудси Всевышний говорит: «О сын Адама, поистине я буду прощать тебе, не обращая внимания на то, какие грехи ты совершил, до тех пор, пока ты не перестанешь взывать ко мне и надеяться на меня». Когда Аллах прощает какого-нибудь грешника, Он не только перестает гневаться на покаявшегося, но также, поскольку Аллах Аль-Вадуд, любящий, Он начинает любить того, кто кается перед Ним. Другими словами, если вы искренне покаетесь перед Аллахом, вы станете ближе к Аллаху, вы станете тем, кого Аллах полюбит. Однажды к пророку, мир ему и благословение, пришел один человек и сказал: «О, как же много грехов на моих плечах! Как же много грехов я совершил!» Он был очень искренен. Мы могли бы почувствовать всю боль, всю муку в его голосе. На его лице была агония, страх. Он ощущал стесненность в груди. Посланник, мир ему и благословение, сказал: «Встань и скажи: «О мой Господь, Твое прощение намного обширнее, чем мои грехи, и я более надеюсь на Твою милость, чем на свои благие дела». Посланник, мир ему и благословение, сказал: «Повтори это». И тот повторил. И тогда пророк сказал: «Иди, ты прощен». В этом и заключается прелесть прощения от Аллаха. Когда мы соединяем в себе два понятия,
истихфар и таубу, мы просим Аллаха простить наши уже совершенные грехи, и мы даем обещание, что больше не вернемся к грехам. Порой мы очень усердно просим Аллаха прощения за совершенные грехи, однако мы не делаем намерения относительно будущего. Представьте, что человек обидел свою жену, или начальник накричал на своего подчиненного, и затем он извиняется перед ним, но при этом не обещает, что в будущем он больше так не сделает. Как вы думаете, кто-нибудь примет его извинения? Теперь поразмышляйте над следующим. Если какой-нибудь человек притеснил или обидел меня, и затем попросил у меня прощения, а у меня будет малейшее подозрение, что в будущем он может еще раз меня обидеть, то я вряд ли приму его извинения. Однако, если Всевышний Аллах увидит, что в момент покаяния мы были искренни, то даже несмотря на то, что Он знает нашу природу, что мы склонны к грехам и что мы можем сорваться и вновь совершить грех, есть надежда, что Он примет наше покаяние. Кто-то привел такое сравнение. Каждый день мы стираем нашу одежду, но при этом мы точно знаем, что она снова испачкается. Однако мы не прекращаем ее стирать. Таким же образом, мы искренне каемся перед Аллахом, и, возможно, по причине нашей слабости мы снова возвращаемся к грехам. Однако мы не должны прекращать каяться. Мы просим Аллаха сделать нас из тех, кто покинет этот мир, полностью покаявшись в своих грехах.